Вам нас не переубедить. Во всем случившемся виноват Георгий Таутиев. Василий, привет. Я понимаю, о чем ты говоришь. И, естественно, за собой вины я никакой не чувствую. Георгий, это ты пока не чувствуешь. А мы сейчас все объясним, и ты с нами согласишься. Мы не хотим показаться с Дзамбулатом очень умными, но раз вы отборолись так, как отборолись, и мы были вынуждены на это смотреть, мы не можем не дать вам этот совет. Итак, друзья, сегодня мы с вами, во-первых, попытаемся выяснить, что все-таки произошло на турецком шоу. Во-вторых, коснемся некоторых армфайтов, которые ждут нас в ближайшее время. Ведь уже совсем скоро, 22 июля, должен стартовать новый сезон ТОП-8. Первые российские поединки. Дмитрий Силаев и Дмитрий Трубин будут бороться. А также мы планируем провести еще один поединок. Давид Дадикян и Джон Брзель. Уже 31 июля мы едем в Болгарию бороться Виталий Клалитин и Красимир Костадинов. В какой форме сейчас находится Давид Дадикян, мы с вами видели. А вот в какой форме находится Джон – вопрос открытый. Мы с вами можем только гадать о его силе по тем редким видео и фото, которые доходят до нас из Румынии, где Джон недавно побывал в качестве почетного гостя на национальном чемпионате. Есть, к сожалению, большие вопросы и по форме Дмитрия Трубина, который получил травму груди во время армфайта с Вячеславом Шараговичем. Травма – это в любом случае большой минус, но мы будем этот минус по возможности устранять с Божьей помощью. Тренировочный процесс какой? Да скажу, что весь тренировочный процесс у меня укладывается в командировку. Вот, я поехал в гости к родителям, к маме, к моей, к теще поехал в Казахстан. Такой большой крюк, 9000 километров буду делать и буду заниматься. Подготовка полностью будет у меня в пути, в дороге, как в фильме, изо всех сил, можно сказать. Вот буквально уже границу пересек, сейчас переночевали в Актюбинске. По дороге, получается, сделал небольшую тренировочку с резиной на левую грудь и поделал статическую нагрузку на правую руку. Ну вот вопрос, хватит ли Дмитрию такого голливудского тренинга для победы над Силаевым? Хотя, с другой стороны, сибирский тяжеловес тоже приступил к тренировкам совсем недавно. Это фрагмент с его мартовской тренировки с Виталием Лалитиным. Я сегодня первую тренировку за полгода только в зал пришел, так что... сейчас никакой вообще, грубо говоря. Готовится провести свой второй официальный армфайт и рекордсмен в строгом подъеме на бицепс Низами Тагиев. А почему бы и нет? 110 он у стены зафиксировал. Можно и передохнуть. Имя его соперника пока неизвестно, но сам армфайт состоится в рамках СНПРО Экспо. На этом же шоу мы увидим в деле и Максима Буланяна. Его возможный соперник – Макс с канала Будимания. Ну а теперь давайте вернемся в Турцию, где 12 июня в Стамбуле Энгин Терзи организовал армшоу «Ночь чемпионов». В прошлом выпуске мы выделили 3 армфайта этого турнира. Первый между Энгином Терзи и Артуром Макаровым. Ты знаешь, мне показалось, что Артур был не в лучших своих кондициях. Энгин, молодец. Не в смысле вот этой вот истории противостояния с Артуром, а в принципе. В его возрасте многие борются по ветеранам уже давным-давно. А он борется на равных с лучшими в мире в своей весовой категории. Поэтому это очень круто. Начало этого поединка было на 100% за Терзи. Но потом что-то пошло не так. Хейтеры утверждают, что у Терзи банально закончился бензин. Сам же Энгин и врачи, что у него надорвался бицепс. И после 4-го раунда он просто не смог продолжить поединок. Что же мы имеем в итоге? Во-первых, несмотря на официальную победу Артура, вопрос, кто же из этих рукоборцев сильнее, так и остался открытым. А во-вторых, несмотря на организованное Терзи крутое шоу, он до сих пор должен оправдываться перед фанатами за проигранный поединок. Что мне не понравилось?
И о чем я говорю очень часто, я говорю, что, ребят, вы должны сделать выбор, кто вы. Энгин, кто ты? Рукоборец или организатор? Этот праздник армрестлинга нам подарил Энгин. Но по итогу он должен оправдываться перед всеми, что он получил травму, потому что, в том числе, он взвалил на себя 2 воза. И борьба с Артуром, который монстр, и организация этого шоу, что сложно. И в итоге вместо того, чтобы мы его хвалили, его все должны хвалить, мы, имеем то, что имеем. И это плохо. Энгин, давай так. Или организуешь, или борешься. В противостоянии итальянской и канадской школы армрестлинга, как и предсказывали все наши эксперты, сила была на стороне Эрмеса Гаспарини. Фишки из арсенала лиги WAL здесь почему-то у канадца не работали. Хотя 1 раунд из 5 он у Эрмеса все же забрать смог. Но только 1. Главным же поединком вечера можно смело назвать армфайт Тадзилы и Хаджимурата Залоева. На самом деле я очень болел за Хаджи, но Тадзила нам тоже не чужой человек, и против него я не хотел болеть. Но я не мог. И мне иногда хотелось ему сказать: да, что ты, блин, это ж так очевидно, почему ты так ошибаешься? Что он должен был попробовать сделать? На самом деле ему с самого начала надо было делать это. Ему надо было рваться, я думаю, вязаться и в завязке пробовать навязать все-таки свою борьбу Хаджи. Но он упустил этот шанс. После первых 2 схваток я уже понял, что все, у него нет уже шанса развернуть в другую сторону. То есть, если после первой я еще думал, что сейчас он опомнится и, поймет, поменяет стратегию, то после второй, когда я увидел, что во второй схватке он ничего не поменял, я понял, что все, это его проигрыш. Из 5 раундов Тадзила смог взять 2. Первый по фолам, второй, когда Хаджи решил проверить свой крюк. И в принципе Тадзила мог взять и больше. Реально мог. Сил-то в нем немерено. Но тот совершил ту же ошибку, что и канадский рукоборец. И у того был шанс что-то поменять, и тот, и другой этим не воспользовались. И причем у этих обоих поединков есть предыстория. Уже они встречались. И Хаджи, и Гаспарини технически улучшились и сделали для себя выводы из прошлых поединков. А американцы, к сожалению, нет. Можно сказать, что Тадзила ехал бороться с тем Хаджи. Да? То есть он с тем Хаджи ехал, он понимал, что крюк сейчас они попадаются, классно. На самом деле не только он. Я думаю, что борьбы крюк в крюк ждало 99% желающих увидеть этот поединок. И в какой-то момент, наверное, и я тоже. И такой еще момент, мне кажется, что борьба американцев это больше спарринг. То есть это борьба ради борьбы, ради удовольствия. Они они не борются за первые миллиметры. Они не умеют здесь бороться. Да. Я всегда всем говорю, что армрестлинг происходит вот здесь. Не вот здесь, не у подушек, а вот здесь. И кто вот здесь свое преимущество взял, у того намного больше шансов реализовать свой потенциал, чем у того, кто этого не сделал. И, то есть вот очередное тому подтверждение. Но это все пока констатация произошедшего. А нам-то с вами нужно понять причину, почему американцы не показали ту борьбу, которую могли бы показать. Ведь в этом всем виноват вполне конкретный человек. Поймите, у Хаджи дома, здесь, в России, есть Таутиев, который, ты прославишься, на секунду расслабишься, и ты уже дома не выиграешь. А у Тадзилы в его весе нет никого. Там. Человека, который может ему предложить борьбу не в его сильное место. Неудобных для него условиях. Это действительно так. Они там варятся в своем котле в Штатах, и не в столь строгих в плане судейства условиях, не в столь конкурентных, опять же, условиях. И им ничего менять не надо, потому что они и так лидеры. Тадзила, я думаю, не мог себе представить, что Хаджи будет бороться верхом. Ни Мэтт Маск не мог себе представить, что Гаспарини улучшился настолько с тех пор. Поэтому...
Поэтому главный вывод на сегодня такой. У каждого чемпиона для прогресса должен быть свой Георгий Таутиев. Тот человек, который заставит выйти из зоны комфорта и, как вариант, освоить новую технику. Я всегда хотел посмотреть, как Хаджи борется верхом, ну именно с достойным соперником, у него получилось, и я горжусь им, горжусь тем, что он поборолся верхом и так красиво. Вот. Но злорадствовать я тоже буду по этому поводу, и я не отстану от Хаджи и буду ему напоминать об этом, потому что он всегда говорил и говорит, что это техника для слабаков, или как он там говорит. Вот, поэтому будем ему напоминать. Молодец, Георгий, не давай Хаджи расслабляться. Ну а в заключение этого выпуска скажем: товарищи американцы, пока вы так будете проводить свои главные поединки, американская школа Арма всегда будет проигрывать европейской. Привыкайте к более жестким условиям судейства, потому что то, что в Европе, оно гораздо строже, гораздо четче и гораздо острее. В чужой монастырь со своим уставом не ходят. Вот. И вот на этом умозаключении мы и попрощаемся с вами. Но прощаемся мы с вами ненадолго. И впереди нас ждет не только армрестлинг. Всегда в режиме, тренируюсь каждый день. Просто сменил нагрузки, больше кардио, больше функционала. Растяжечка. Посмотрим, что из этого выйдет.